Такой момент, если у вас вдруг появился какой-то непонятный стук в рейке при повороте, там, при проезде ЖД-переездов, всего скорее вам нужно будет просто подтянуть болт в рулевом валу. Находится он за педалью, вот за этим чудо ковролином. Держится он вот на таких вот 3 болтиках. Сейчас я третий откручу. Вот. Снимаете защитный кожух пластмассовый. И вот, собственно, болт на 12, который нужно будет слегка подкрутить.